В нашем сегодняшнем видео мы расскажем о том, какие продукты необходимо включить в рацион, чтобы избежать проблем с хрящами и суставами. Дело в том, что с возрастом хрящевая ткань истончается, в результате чего начинают стираться суставные поверхности. Так развиваются артриты и артрозы. К счастью, справиться с этой проблемой нам поможет употребление следующих продуктов. Жирная рыба, лосось, макрель и сардина богаты жирными кислотами омега-3, которые снимают боли, облегчают течение артрита и уменьшают воспаление. Эти вещества способны также защитить наше сердце и сосуды. Данный овощ действует как хондропротектор и противовоспалительное средство благодаря наличию в его составе соединений серы. Чеснок уменьшает отек, снижает болевые ощущения и ускоряет регенерацию тканей. Имбирь. Этот уникальный корень устраняет боли и борется с воспалительными процессами, протекающими в связках и суставах. Орехи. Благодаря высокому содержанию омега-3 они обладают болеутоляющими свойствами, снимают скованность суставов после сна и лечат ревматоидные артриты. Клубника – это вкусная ягода, богата антиоксидантами и флавоноидами, которые подавляют воспалительные процессы опорно-двигательного аппарата и препятствуют развитию злокачественных клеток. Шпинат. Содержащийся в этом листовом овоще антиоксидант кимферол замедляет разрушение хрящевых тканей и эффективно борется с артрозами и ревматоидными артритами. Брокколи. Сульфорафан в составе этой полезной капусты очень эффективно снимает любые воспаления, в том числе и суставные. Приобретая товары по нашим ссылкам в магазинах наших партнеров, вы получаете лучшую цену и помогаете развитию канала. Переходите по ссылкам в описании и заказывайте все необходимое. Стараемся и работаем для вас.